Hello, my darling, с вами Симона, и мы с вами продолжаем читать и играть в Love Money Rock'n'Roll, и без лишних слов продолжаем словесную перепалку, отодвинув чашку в сторону. А ты уверена, что тебе все это не показалось? Знаешь, у нас есть хорошая больница, я могу попросить, чтобы тебя принял психиатр. Ни хрена она сейчас с козырей сразу зашла. Сарказм – это все, на что ты способна? Считаешь себя лучше меня? А почему? Только потому, что у тебя есть деньги и власть? Отнюдь, просто я не бросаюсь на людей без повода. Кагаме закусила губу и на мгновение отвернулась. Если бы у меня был другой выбор, если бы у меня был другой выбор. Мы вчера ходили в офис Кобаяши Корпорейшн, но ничего толком не добились. Вы ходили? То есть ты и... Элли вопросительно посмотрела на меня, без злобы, но как будто с укором. Мне тут же стало стыдно, словно я забросил мяч в соседний двор и без разрешения полез за ним. Ну да, ходили. Ты не пойми, неправильно. Кагаме, конечно, не всегда адекватно выражает свои мысли, но с ее отцом действительно приключилась беда. Беда? Пожалуй, я тоже подобрал не лучшую формулировку. Не всегда? Адекватно? Каждая из них, кажется, услышала только то, что хотела услышать, а Кагаме, похоже, вообще впервые обратила внимание, что я тоже нахожусь в комнате. И что же случилось с ее отцом? Его забрали какие-то люди. Я был согласен с Кагаме, но все-таки после того, как она себя повела с Элли, было тяжело выступать с ней единым фронтом. А что? Нет, извините, пожалуйста. Какая разница, как она себя ведет? Ты тогда можешь ей сказать: «Здравствуй, Кагаме, я здесь вообще-то. Остановись на секундочку, выдохни, попей чай с ромашкой. Я сейчас человечку все объясню». Что это такое? Ну да, я как бы с ней согласен, но я не буду ее поддерживать, потому что она себя повела как говно. Ну так, если тебе не нравится, как она себя ведет, покажи, как-то обозначься, что тебе не нравится ее тон и то, как она пытается решить вопрос, и возьми дело в свои руки, если ты такой молодец. А если тебе, в общем и целом, наплевать, тогда не выделывайся, ладно? Окей. Еще сложнее было подобрать такие слова, чтобы не обидеть саму Элли. Мы думаем, что отца Кагаме забрали из-за его работы на Кобаяши Корпорейшн. «И ты туда же», — грустно сказала Элли. «Потому что это правда. Сколько раз тебе надо повторять, чтобы ты наконец поняла? Я не могу поверить, что дедушка...» Она на секунду задумалась. «Почему я должна верить вам без каких-либо доказательств? А какие доказательства тебе нужны? Труп отца с отрезанными пальцами?» Зачем отрезанные пальцы выделены? Юбицуме, добровольное отрезание себе фаланги пальцев в знак преданности. Мотивом может служить чувство вины, протеста, желание принести извинения. В основном практикуется членами преступных сообществ. Если ты хочешь сказать, что мы какие-то бандиты, это просто смешно. Кобаяши Корпорейшн известна по всему миру. Да и из-за какого-то одного работника? Одного работника? Ты ведь не знаешь, кем был мой отец. Что он делал для вас? Верно, не знаю. Спокойно ответила Элли. Он был ученым, талантливым ученым, может даже гениальным. И зачем же тогда нам понадобилось его похищать? Вообще, почему она про своего отца уже в прошедшем времени говорит? Не надо так. Вроде труп-то не находили еще. Вроде еще все как бы окей. Ну, не окей, но еще не настолько плохо. Я сразу вспомнил слова ее деда про то, что отец Кагаме украл секреты корпорации. А вот это ты мне лучше скажи. «Опять все по новой. Тебе это не надоело?» — обратилась Элли ко мне. «Ну, у нее все-таки отец пропал», — неуверенно ответил я. «Неуверенно? А ты еще не уверен в том, что он пропал? Типа, окей, допустим, если еще в первый день можно было как-то списать на ее какое-то паникерство, но вы этим занимаетесь уже несколько дней. Я так понимаю, он так и не приходил. Это никого, кроме меня, не смущает?» Кроме меня и Кагаме, естественно. Только мы, по-моему, паримся по этому поводу. Ну а я тут при чем? Пусть заявляет в полицию, если считает, что мы виноваты. На Кобаяши Корпорейшн, известную по всему миру? Ну вообще, да, у всяких крутых компаний можно и деньги отсуживать, кстати. В целом, это сложно, но можно.
Усмехнулась КГМ. Ну, типа адвокаты нужны, которым нужно заплатить до хрена денег. Элли, очевидно, впервые за весь разговор поняла, что КГМ права хоть в чем-то, и нахмурилась. В любом случае, я ничего об этом не знаю. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не скажу. И еще одно очко в пользу КГМ. Если в начале разговора я еще чувствовал вину за свою нерешительность, то сейчас отчетливо понимал, что вмешиваться не стоит. Ну и постой, действительно, помолчи. Однако КГМ явно считала иначе. А ты что стоишь как бедный родственник? А что я? Мы вчера вместе там были. Да, и кстати, именно он разговаривал с твоим дедом. Это правда? Удивилась Элли. Да, так вышло, понимаешь? Я посмотрела на КГМ. Но я тебе подробно пересказал наш разговор. Если не соврал, буркнула она себе под нос. И после того, как ты пообщался с дедушкой, ты все равно намерен поддерживать ее бредни? Возмутилась Элли. Да я не... Ну, давай, расскажи, о чем вы вчера говорили с Кобаяши Джуном? Так, сейчас надо будет выбрать. Подождите. Я прекрасно понимал, что она права. Да что там, дед Элли сам признался, что его люди забрали отца КГМ. Но как с этим всем связана сама Элли? Да никак. Скорее всего, вообще никак. Очевидно, что никак. К тому же Кобаяши Джун вчера дал мне четкий наказ, чтобы я следил за поведением КГМ, и он наверняка не обрадуется, что мы втянули во все это его внучку. С другой стороны, я остро ощущал чувство вины, долго и назойливую необходимость поступить правильно. Пусть даже правильно только с точки зрения КГМ. Я просто обязан помочь ей найти отца. Девочки нетерпеливо смотрели на меня, надо было что-то решать. Нифига себе. А ничего, что он в этих всех... во всех этих репликах вот предыдущих, он как бы сделал выбор. Ничего? Это никого не смущает? Он такой, поступить правильно? И он прям разъяснил, что правильно поддержать КГМ. Но при этом я сейчас, как игрок, должна сделать выбор. Типа, я такая, буду гнидой, да? Ну, типа, ну это странно. Как будто бы мне кажется, что игра не должна тебя подталкивать к какому-то определенному выбору и говорить, вот этот правильный. Хотя, что я удивляюсь, нас там до этого за 15 тысяч выборов уже наругали и сказали, ах, это нельзя было так делать, а мы такие суслики поганые, просто кошмар. Короче, не знаю, по-моему, у нас там до хрена каких-то очков в КГМ, я предлагаю поддержать Элли. Короче... Надо... Все, я придумала. У меня есть идея, я потом вам расскажу. Ага, вот, мы выбрали Элли, хорошо, спасибо. Однако, если сейчас все рассказать Элли, то она наверняка поговорит с дедом, а уж тот явно 2 раза повторять не привык. Подожди, давай для начала успокоимся, обратился я к КГМ. Мы пока не знаем всей правды, так что рано делать выводы. Да и что ты хочешь от Элли? Чем она может нам помочь? То есть ты не будешь ничего рассказывать? Спросила она спокойно, но я прекрасно понимала, что это спокойствие кажущееся, особенно когда я это со спокойным тоном не прочитала. Я могу рассказать только то, что знаю, но не додумывать за других и делать поспешные выводы. Ясно. Все так же невозмутимо проговорила КГМ и встала. Чего еще стоило от вас ожидать? Уже уходите, Ивамура-сан? Победоносно спросила Элли. Мне здесь больше нечего делать. Ни сейчас, ни вообще. Короче, я просто специально сделала говно. Потому что это его кредо, делать говно. И я его поддерживаю в этом. Я хотел было остановить ее, но как это будет выглядеть? Не дать КГМ уйти, чтобы продолжить допрос Элли? После того, как сам решил ее во все это втягивать, когда за КГМ закрылась дверь громко, с грохотом, я даже с облегчением вздохнул. Почему? Что значит втягивать ее? Да она сама бы втянулась нормально. То есть он серьезно думает, что он настолько пуп земли, что он ответственен за вот то, что произошло. Мы знаем КГМ, да, представили, да, ее. Она просто уже ушла, придется представлять. И, то есть, она одна, без Николая, просто ходила в школу, в какой-то момент пришла домой, отца нет.
И что, вы думаете, она такая, ну, наверное, завтра придет. Она бы точно так же отреагировала. Она бы пошла в этот Кобаяши и звонила бы в полицию, и орала бы там в офисе, ходила бы на всех, и вот это все остальное прочее, и сама бы втянулась, а потом доколебалась бы до Элли, подошла бы к ней в школе, начала бы ее тягать за грудки и орать, что она во всем виновата. Ну, неужели вы думаете, что она бы вот без Николая вот этого ничего бы не случилось? Да она ему предложила вообще идти в этот офис. Что значит он ее втянул? В какой момент он ее втянул? Мне кажется, он сам втянулся просто. Не знаю. Когда за Кагаме закрылась дверь, громко, с грохотом, я даже с облегчением вздохнул. Прости за нее, такой характер. Я, честно говоря, даже толком не поняла, что это было. Ну, как объяснить ей ситуацию так, чтобы при этом не повторять за Кагаме? Ты на многое готов ради нее. Ой, не провоцируй, деточка. Элли хитро улыбнулась. Между нами ничего нет, если ты об этом. Боже упаси. А что, боже упаси? Что такое? Что от нее, как от прокаженной, вообще, шарахайтесь. Человек отца потерял. Ну, в смысле, потерял в том смысле, ну, правда, потерялся. Чё, как она должна на все это реагировать? Прям должна со спокойным хлебалом ходить и не отсвечивать? Нет. А почему? Кажется, ты ей нравишься. Я нравлюсь Кагаме? Ха-ха, с чего ты взяла? Женская интуиция. Что за бред? Наверняка она меня просто дразнит в отместку. Нет, у нас совсем другие отношения. Взаимные интересы, скажем так. Интересно. И в чем же они состоят? Она не похожа на человека, который легко сходится с другими. Многоточие. И о чем все-таки ты говорил с моим дедушкой? Многоточие. Я героически отмалчивался. Или это очередная шутка? Думаю, Кагаме не похожа на юмористку. Я не испытываю к ней какой-то неприязни, если ты об этом. Ну, просто поставь себя на мое место. Да, я понимаю. И все-таки она явно верит в то, что говорит. Так что там с моим дедушкой? Я уже решил, что Элли незачем знать о нашем разговоре, так что врать придется до самого конца. Да ничего особенного. А что я буду делать, когда сама Кагаме расскажет ей о том, что было на самом деле? Мне кажется, ты вряд ли сможешь нам помочь. Конечно, если я даже не знаю, в чем помогать. Вопрос деликатный. Короче, ты просто не хочешь говорить? Многоточие. Поверь, я за всю жизнь уже хорошо изучила дипломатические ужимки и недомолвки. Ну ладно, ты победила. У меня есть основания подозревать, что твой дед как-то причастен к исчезновению Кагаме отца. Отца Кагаме, извините. И? Что? Наверняка у него были свои причины. Может быть, ее отец, ну не знаю, совершил что-то противоправное. А она проницательная. Вот поэтому я и не хочу делать поспешных выводов. Думаю, и тебе не стоит никому рассказывать о случившемся. Боишься? Ухмыльнулась Элли. Скажем так, проявляю разумную осторожность. Хорошо, как скажешь. Она встала со стула и прошлась по кухне. А ничего у тебя домик, миленький. Ты хотела сказать маленький? Нет, я хотела сказать миленький. Жить в особняке, в котором из сотни комнат заняты 2-3, тоже роскошь странная. Кстати, да. У меня всегда вот самый такой меня волнующий вопрос, кто там убирается. Я и понимаю, там у очень богатых людей, естественно, там есть прислуга и все дела, но просто это все вот эти комнаты здоровенные, которые просто собирают пыль и ничего больше не делают. Трэш. Да, у меня вообще одна. Я махнул рукой в сторону своей комнаты. Может быть, хочешь осмотреть дом, если тебе интересно? Многоточие. Не надо водить ее в спальню! В моей комнате она сразу обратила внимание на бас. Жаль, что ты больше не играешь. Да ну брось ты, из меня все равно толк не вышло. Можно попробовать? В груди вдруг что-то защемило, и мне стало неприятно от одной мысли, что Элли будет играть на моем басу. А что... Какой собственник? Ладно, гитара, вокал, это меня волнует, это меня мало волнует, но она наверняка и на басу сможет выдать такое, что мне в жизни не повторить. Вот оно про что. Да он не настроен. Я настрою. Давай в другой раз, сказал я серьезно. Жадина, надулась она. Просто у меня еще дел много. И это каких же?
Уборка? Нашелся я. Сегодня у меня уборка. Заодно и струны на басу поменяю. Сыграешь в следующий раз. То есть ты уверен, что этот следующий раз будет? Да я не это имел в виду. Расслабься, рассмеялась она. Будешь все так серьезно воспринимать, быстрее состаришься. Не рановато ли в 18 лет о старости задумываться? Я сам-то вообще не был уверен, что доживу. Да, все мы иногда так думаем. Вот и дедушка говорит, что я совсем не думаю о будущем. А ты о нем думаешь? Наивно спросил я. Конечно, думаю, как и все, иногда. На ее красивом лице промелькнула печальная тень. Ладно, мне пора уже. Надеюсь, ты поговоришь со своей девушкой, и такое больше не повторится. Ну ты вообще тролль. Да не девушка она мне, мы и знакомы-то от силы неделю. Ну хорошо, Дон Жуан, удачной уборки, многоточие. Какая? Проводив Элли, я вернулся на кухню, упал на стул и выдохнул. Что это вообще такое было? Что для человека значит такая простая вещь, как диван? Я не знаю. Сейчас узнаем. И почему я живу в традиционном японском доме, когда ни я, ни мои родители, не японцы? Ведь даже если сам дом нам, допустим, подарили или предоставили во временное пользование, то обстановку явно должны были выбирать отец с матерью. Да, возможно, вам просто full furniture дом как бы дали, и они просто не стали ничего менять. А чё? Зачем? Может, им понравилось. Может, им захотелось японского колорита. Что ты пристал? После неприхотливого убранства советских хрущевок даже такое сойдет. Хрущевки – советские типовые панельные или кирпичные жилые дома, обычно пятиэтажные, с малогабаритными квартирами. Может и так. По правде говоря, я тоже был далек от дизайнов интерьера, но точно помню, что в нашей старой квартире в Союзе был диван. Красный, с черными узорами, на пружинах. Прыгая на них, я почти доставал до потолка, ощущая себя космонавтом, летящим на Луну. Может быть, и стоило самому купить какой-нибудь новомодный диван и поставить его перед телевизором. У Химицу в гостиной есть диван, даже несколько. Правда, они совсем не такие, как тот из детства. Очередной неожиданный звонок в дверь отвлек меня от воспоминаний. А вдруг это продавец диванов со свежим каталогом? Нет, у вас еще не настолько в то время подслушивали вас. Но на пороге стоял всего лишь Майкл. «Привет, что-то случилось?» Уж его-то я точно не ожидал здесь увидеть. Откуда он вообще узнал мой адрес? «Привет, ничего, все в порядке, идем?» Чеканил он фразы своим обычным ровным тоном. «Куда?» «В кино». Меня порой утомляла и даже немного бесила вот такая краткость Майкла. Почему сразу не сказать все, избежав лишних и бессмысленных уточняющих вопросов? Видишь же, что я не в зуб ногой, что он вещает. Видит же, да. Ну и в какое кино? Мы же договорились. Вообще не помню, о чем ты. Майкл вздохнул. Ты же сам хотел сходить. Еще 2 недели назад. Ну да, 2 недели назад. Для меня это уже то же самое, что в прошлом веке. Ну, может быть. Так идем? Ну, пошли, пожал я плечами. Планов на вечер все равно не было никаких. А как же купить диван? Однако Майкл не сдвинулся с места и продолжал внимательно смотреть на меня. А билеты? Ну, купим на месте, нет? Ты не помнишь даже, что за фильм? Билетов уже давно не осталось. Ты же говорил, что купишь заранее. Ну, как видишь, не купил. Хотя, может быть, купил, но забыл? Ну, нет, я все-таки пока еще не в маразме. Ты уверен? Надеюсь, вот это правильно. Очень жаль. По всему его виду нельзя было сказать, что ему действительно жаль. Да черти, что вообще творится в последнее время? Может, зайдешь? Еще уроки сделать надо. Ну так на кино ты же время нашел. Улыбнулся я и пошире открыл дверь, приглашая его внутрь. Многоточие. Что сегодня у нас какой-то проходной двор. Тебе налить? Я достал бутылку виски. Завтра в школу. Ну да, как будто ты в другой день бы согласился. Майкл на стороне сил добра. Он примерный ученик, отличник и не позволяет себе лишних вольностей. И тебе бы не стоило. В другой ситуации ты был бы прав. Многоточие.
Если бы на моем месте был другой человек, все так плохо, мы вышли в сад и сели на крыльцо. После ночного дождя распогодилось, и на улице стояло самое настоящее лето. Сейчас бы за город, на природу. У Химицу есть целый домик в деревне с самыми настоящими бабушкой и дедушкой. Вот только я там давно не был. Плохо? Смотря с чем сравнить. Голодающим детям в Африке наверняка хуже. Это из-за Кэтрин? Я улыбнулся. Было забавно слышать, как Майкл называет незнакомую девочку по имени. Мы все-таки в Японии, хоть сами и не японцы. А что, нельзя по имени называть? Нет, тут другое. Скажи, что ты знаешь про Кобаяши Элли. Лично не знаком. Ну, что-то наверняка слышал. Он задумался и продолжил не сразу. Про нее много разного говорят. А почему не спросишь у Кёски? А сам как думаешь? Он наверняка сообщит мне размер ее груди, но что-то более существенное ему просто неинтересно. Ее уважают в школе, даже учителя. Это и понятно, Кобаяши все-таки. Но ходят слухи, что с ней не так все просто. Не так. Майкл пытался подобрать слово. Obvious. Ну, понятно. И что же в ней такого неочевидного? Вот ты можешь себе позволить пропустить стаканчик другой? Подождите, а на каком языке они вообще сейчас говорили? На японском? Между собой сейчас. Если выделили прям типа по-английски, то есть он типа на английском сказал только одно слово, значит они между собой говорят. Или американец по-русски разговаривает. Не знаю. Вот ты можешь себе позволить... вот ты можешь себе позволить пропустить стаканчик другой. Ну... Говорят, что из-за ней вводятся разные вредные привычки. При всей экстравагантности ее нарядов назвать рок-музыку вредной привычкой? Мы же не в 60-х живем. Например, я точно не знаю, но в моих правилах не в моих правилах обсуждать людей за спиной. Просто говорю то, что слышал. Все это знают. Ну да, кроме меня. Майкл пожал плечами. А насчет нашей старосты Ивамуры, а что с ней? Я точно не собирался рассказывать Майклу про наше похождение, но и придумать другую причину, почему я ей интересуюсь, было трудно. Скажем так, она, похоже, тоже девочка непростая. Странно, конечно, что ты ничего не знаешь даже про своих одноклассников. Ну, такой вот я. Про нее ничего не могу особо сказать. Ты, наверное, хотя бы замечал, что она не очень ладит с другими. Замечал. И я думаю, не ладит тут не самое подходящее выражение. Ну да, наверное. А больше ничего не знаю. И на том спасибо. Мы помолчали некоторое время. Странно, что ты интересуешься другими девочками, когда у тебя... Он замялся на секунду, что с ним не часто случалось. Когда у тебя появилась возможность восстановить отношения с Кэтрин. Не надо! Нет! На ней, знаешь ли, тоже свет клином не сошелся. Да и с ними у меня дела не романтического толка. Я был в душе благодарен Майклу за то, что с ним можно вот так спокойно поговорить. Рассказать что-то личное, будучи уверенным, что завтра об этом не узнает вся школа. Наверное, странно от меня такое слышать. Нет, скорее странно, что ты раньше ни о чем таком не говорил. Не интересовался девушками? Вообще мало чем интересовался. Ну, вот кино интересовался. Глупо ухмыльнулся я. Еще глупее от того, что и сам не помню, что его приглашал, как его приглашал. Скоро, кстати, по телевизору фильм один будет. Конечно, не тот, на который мы собирались, но все равно. Хочешь глянуть? Почему нет? Многоточие. Это мило. Когда Майкл ушел, город уже окутала своими нежными объятиями привычно теплая осенняя ночь. Я совершенно не хотел спать и, разгоряченный алкоголем, направился на поиски приключений на свою голову. Не на голову, ой, не на голову. Эти приключения ждали меня за дверями знакомого бара. Ой, сидит какой-то чел. Я такого не знаю, его здесь не было. Внутри было шумно, накурено и воняло перегаром. Для японцев нормально пропустить стаканчик другой после работы на встрече с друзьями или на свидании. Более того, это считается социально приемлемым и даже обязательным в некоторых случаях. Ну какой, например, корпоратив без дежурного застолья? Другое дело, что большинство из них совершенно нетолерантны к алкоголю.
Пара-тройка кружек пива и можно выносить, вызывать такси или тащить на себе домой. Поэтому пить с японцем я не любил. Один черт, через час останешься наедине с собой. Только продукт переводить. О, Колян! Прорвалось сквозь гвалт толпы знакомое приветствие бармена. Сам он вскоре выглянул поверх голов сидящих за стойкой людей. Почему я выбрал именно этот бар и так часто здесь бываю? Не сказать, что он рядом с домом, да и сам по себе кабачок чем-то напоминал советскую рюмочную. Рюмочная, вид закусочный, распространенный в СССР, а основной ассортимент – крепкие алкогольные напитки. И уж точно не из-за бармена. Здорово. Здорово, что будешь? Налей-ка мне виски, двойной. О, что-то случилось? Да, жизнь со мной случилась. Я обычно говорю, рубашка в жопу засучилась. Все так плохо? Да, хуже, чем обычно. Я бы с удовольствием тебя послушал, но, видишь, работы полно. И он виновато улыбнулся, налил мне стакан и уже собирался убрать бутылку, но я остановил его, аккуратно схватив за руку. Оставь, сегодня гуляем. Колян, ну ты знаешь, почем это виски? Не знаю и знать не хочу. Тебя все равно тут нет ничего дороже 5000 йен. Ну, и то правда, захохотал он и тут же метнулся на другой конец бара и только что вошедший... Очень сложно. Подождите, так я опять туплю. Захохотал он и тут же метнулся на другой конец бара к только что вошедшему мужичку средних лет с раскрасневшимися щеками. Без бармена сидеть за стойкой не было особого смысла, поэтому я переместился за только что освободившийся столик. Ко мне тут же поскочила официантка, по выходным они тут водятся, но я холодно сказал, что есть не буду, даже не дав ей времени подсунуть мне меню. Наблюдать за напивающимися обывателями тоже своего рода развлечение. Они уже не заботятся о том, чтобы их разговор не слышали посторонние, а многие вообще орут во всю глотку. Таким образом, воскресным вечером в любом токийском баре можно узнать, что менеджер по продажам Иваси втайне ненавидит своего шефа, секретарша Миноми-тян изменяет мужу, а большой начальник Токи-сан так боится за будущее своих детей, что не может спать. А что бы большому начальнику делать в этом баре? Все они завтра пойдут на работу в хорошем настроении, даже если и не вспомнят, что делали и что говорили сегодня. Я посмотрел на полную бутылку виски. Ну а я... Здравствуйте! Девушка, тут свободно? Передо мной стояла молодая девушка в строгом деловом костюме непривычного красного цвета. Европейка. Я оглядел бар и понял, что других свободных мест нет. Да... «Ой, извините, я просто...» – рассмеялась она и поставила на стол какой-то хитрый коктейль, которых у бармена в арсенале было множество. «Не часто тут встретишь не японца. Ой, ну я не в том смысле, я здесь впервые, да и с вами не знакома. Вы простите меня еще раз, в смысле...» «Ладно». Хорошо, я просто запуталась немножечко. Блин, посмотрите, это что, детское шампанское стоит на полках? Не, наверняка это саке какое-нибудь, может. Я видела саке только, которое вот на нижних полках стоит. А вот которая на второй снизу, я чуть не знаю. Похоже на детское шампанское прям. Она была явно навеселе, много смеялась и находилась как раз в том состоянии, когда приличной даме достаточно буквально полбокала шампанского, чтобы стать шифоньеркой. В высшей степени изысканным, но все же предметом мебели. Ну ладно, это хорошая шутка. Впрочем, я был рад компании, а женскому обществу вдвойне. Ведь не вся моя жизнь крутится вокруг пары девчонок, которые сами не знают, чего хотят, они знают, чего хотят. Элли хочет играть музыку, Кагаме хочет найти отца, Кэтрин хочет, чтобы ты ее не трогал. Профит. А вот Химицу хочет быть с тобой и жить с тобой и хреначить тебе борщи по вечерам. Все прозрачно, парень. Успокойся. Да, вы правы. Мы тут за все время существования этого бара, наверное, единственные европейцы. А бармен?
Вот, не считая, конечно, бармена. Я улыбнулся, стараясь выглядеть приветливо. «А вы тут часто бываете?» На вид ей было лет 25, хотя, может, и больше. «Ну, захаживаю время от времени». «Вам нравится?» Буквально пару минут назад сам задавался этим вопросом. Скорее, просто привык. «Как интересно!» – неопределенно протянула она и впилась в меня взглядом. «Вы, наверное, студент?» «Да, вроде того. Да, очень даже вроде того, да». От чего-то убедительно врать ей у меня совсем не получалось, и я начал отводить глаза. Ну не говорит же, что я школьник. А чё такого? Чё плохого быть школьником? Это же правда, это же не позор, это же не что-то там стрёмное. Все когда-то были школьниками, чё за бред? Тодай, кто такой Тодай? Интересно. Один из известнейших университетов Японии, Токийский... Токийский университет. О, ничего себе. Как вы угадали? Просто мне кажется, что как раз там учатся такие красивые и умные молодые люди. Она резким движением протянула мне руку. Ирен Дюпон. О, я не читать по-французски. Но, видимо, она, наверное, спрашивает, говорит ли он по-французски. Да, наверное. Я смутился, но все же ответил на рукопожатие. Николай Анохин. О, так вы из СССР! И не давая мне вставить ни слова, продолжила. Москва, прекрасный город, я там была. Кремль, Красная площадь. Вы из Москвы? Многоточие. Может быть, из Ленинграда? Там чудесно, чудесно. Великолепный музей. Вы не оттуда? Я, можно сказать, отсюда. Вот как, очень интересно. А я вот совсем недавно в Японии. Странно, говорит почти без акцента. Работаю атташе при посольстве. Тут все такое. Ирен развела руки в стороны, явно демонстрируя, какое именно такое. Хотя на самом деле у меня не так уж и много свободного времени. Вот сегодня пошли выпить с японскими коллегами, но я их где-то потеряла, растяпа такая. Она залилась громким смехом. Можете себе представить, тут подобное случается. Мне льстило внимание такой девушки, и лучше сказать, женщины. Она была красива, совсем не той красотой, что девочки, которых я знал, разве что Элли, но ей не хватало взрослого шарма, Ирен. Ну и вот сижу тут теперь одна. Ой, простите, то есть с вами, конечно же с вами. Она накрыла своей ладонью мою руку. Это харассмент, я не могу так работать. Мне неловко, все, я не могу. Спасибо вам, Николай, что составили мне компанию. Что составили компанию бедной глупой мадемуазель. Ну и вам спасибо. Хотя, что это я все о себе, да о себе. Вот вы, на кого учитесь? Она мгновенно выпрямилась и убрала руку, слава богу, а то мне уже прям это... Я сама уже зарделась. Да не знаю, даже глупость сказала, господи. Не знаю даже, на кого учусь. Лох. Ну, пока общие предметы, а профессию еще не выбрал. Что-нибудь гуманитарное. Гуманитарное, я сказала. Угу. Ну, как всегда. А так можно, да? Удивилась она. Я бы и сам хотел знать, можно или нет. Конечно, тогда и все-таки. Хорошо быть молодым. Вот, хорошо быть молодым. Школьником быть хорошо. Детсадовцем быть вообще отлично. Приходишь, тебя кормят. Нет, сначала ты приходишь, играешь, потом с тобой занимаются, потом тебя кормят, а потом тебя укладывают спать днем. А потом ты опять играть идешь. Ну, не жизнь, а малина вообще, просто. Надо было детсадовцем представляться. Протянула Ирен. Я решил, что это шанс. Ну, вы тоже скажете. Если бы не костюм, я бы подумал, что вы в школе учитесь. Она засмеялась. Неужели дипломатов заставляют и в выходные работать? Это он спрашивает. И в выходные, и в праздники, и даже, вы не поверите, 14 июля. Да, день взятия Бастилии, я так и подумала. Национальный французский праздник 14 июля 1789 года. Да. Восставшие парижане штурмом взяли Бастилию, королевскую крепость-тюрьму, которая в те времена была символом произвола и королевского деспотизма.
Даже 14 июля? Ну это уж слишком. Да, совсем не то, что в СССР. Права трудящихся, интернационал. Николай, давайте споем. Какая она заводная, блин, вообще она мне нравится. Ирен, я не думаю, что... Да бросьте вы. Вон они поют Энку, наверное. Или что, не знаю. А мы чем хуже. Жанр японской народной песни, схожий по смыслу с русским романсом, американским кантри и португальским фаду. Пьяненькая компания в углу действительно фальшиво подвывала какую-то песенку про любовь. Мне все-таки кажется, что нас неправильно поймут. Вы так заботитесь о чужом мнении, а вы нет, вы же дипломат. Она на секунду замерла, ее глаза прояснились, в их взгляде появилась осмысленность и какая-то холодность. Но через мгновение она снова прыснула. «Мамочки, я такая пьяная! Николай, а вам никто никогда не говорил, что вы красивый?» Многоточие. Капец, капец. Вот, короче, пишем в комментариях, кого бы мы выбрали. Элеонору в Atomic Heart или вот эту девушку здесь. Прям конкретно харасят нас вообще. Я совру, если скажу, что не говорили. Тогда можно я скажу? Я уже и не знал, что думать. Еще полчаса назад я считал себя взрослым и, по крайней мере, был уверен, что смогу вести себя как взрослый в любой ситуации. А в итоге мне оказалось достаточно всего лишь одной подвыпившей француженки в задрипанном баре. Хотя, с другой стороны, Ирен выглядела привлекательно, даже слишком. Под наш разговор я успела осушить бутылку, на треть, фух, слава богу, и уже готов был положить глаз даже, наверное, на Саютян. Это которая из их школы, что ли? Или не знаю, кто это. Николай, вы так на меня смотрите? Виски смыло последние остатки робости. Мне кажется, любой на моем месте так же бы смотрел на такую прекрасную девушку, как и вы. Николя! Говорить такое девушке, с которой только что познакомились, но ведь знакомство вовсе не должно на этом заканчиваться. Да подожди, нет, в смысле, я не подписывалась на это, что происходит? У нас там КГМ, у нас там Химицу, в конце концов, все вот эти люди. Это что происходит вообще? Что происходит? Рен покраснела, уже, кажется, не только от выпитого, и, наклонившись ко мне, шепнула на ухо. Тогда пойдем отсюда. Кошмар! Я дрожащими руками, не глядя, кинул несколько крупных купюр на стол. Прошу вас, месье. Она неуверенно встала со стула и, пошатываясь, направилась к выходу. Я тут же подскочил к Ирен и предложил свою руку, которую она медленно обхватила и повисла на ней. Многоточие. Куда мы идем? Давайте никуда не пойдем. Наконец-то свежий воздух. Когда мы вышли на улицу, она вдохнула полной грудью и еще сильнее прижалась ко мне. Надо поймать машину. Я не думаю, что кто-то остановится. Учись! Засмеялась она, подошла поближе к проезжей части и взмахнула рукой. И не смог поверить своим глазам, когда буквально спустя минуту рядом с ней остановилась машина. Да какая! Представительский черный седан. Да это ее начальник. Говорит, ё-моё, Ирен, ты где ходишь, бродишь? Там эти наши коллеги японские вон потерялись. Что ты тут делаешь? Видимо, не только я был сражен ее красотой. Залезай. Ирен весело позвала меня. Ну что же, похоже, фея крестная продула свою волшебную палочку в карты, потому что Золушка с бала сегодня вернется не одна, к тому же не в тыкве, а на карете. Ой, это превьюшка прекрасная. Я даже сперва не обратила внимания на то, что стекла машины были затонированы. Итак, Николай, очевидно, ты не притворяешься, сказала Ирен спокойно. Что? Поехали. Она кивнула водителю и с такой неприязнью посмотрела на меня, что я даже заерзал на сиденье. Ирен, что происходит? От ее пьяного веселья не осталось и следа.
Нас надули просто, как вообще, как детей. Меня зовут Ирина Мостовая, майор Ирина Мостовая, КГБ СССР. Трэш. И только тогда я понял, что она говорит по-русски, и совершенно без акцента. Нет, с какой стати у русской девушки должен быть акцент? Ну да. Сколько бы лет ты не учил язык, сильно отличающийся от своего родного, сколько бы лет ты не жил в чужой стране, все равно будет понятно, что родился и вырос ты не здесь. Во всяком случае, мне так казалось. Ну, если прям вырос, то да, я думаю, что все равно останется какой-то акцент. Если родиться прям вот в другой стране и прям с рождения общаться с носителями и учить при этом самому язык, то я думаю... В общем, он кричит, заставляет меня рассказать вам про нашего знакомого во Вьетнаме. Он родился в Москве. Он вьетнамец, но он родился в Москве. Мы его когда встретили в кафешке, мы вообще не поняли. Он мне сказал, такой, его зовут Жан. Он поворачивается такой к нам и говорит: присаживайтесь. Вообще без акцента. И я вот в тот момент вообще не поняла. Думаю, не то он сказал какое-то слово по-вьетнамски, которое я почему-то поняла, как «присаживайтесь», не то он говорит по-русски, типа, что... Вот, а потом он такой подсел к нам, начал с нами разговаривать, ну, типа, он просто родился вот в России, да, он там вырос, поэтому он говорит без акцента. А если вот реально вырасти где-то, вот вдруг в одном месте, а потом приехать учить другой там и много лет, и до старости, мне кажется, у тебя будет акцент все равно. Вот что-то мне подсказывает. Здесь прям совсем, вот совсем отличается язык сильно. Да, тут я соглашусь. Это какая-то шутка? Однако я все еще не мог до конца осознать, что происходит. Это я у тебя хочу спросить. Но при чем тут я? Ты правда меня не узнаешь? Она нахмурилась. Нет, а должен? Ладно, проехали. Дальше отвечай четко и только по делу. Ты знаешь, что случилось с твоими родителями? Мы попали в автокатастрофу, они погибли. Я же помню, я сидела на заднем сидении, и поэтому выжил. Неужели все было не так? Здесь я задаю вопросы. И если ты хочешь услышать на них ответы, то я рассчитываю на диалог, сказал я с незнамо откуда взявшейся решимостью. Ну так ты ж пьяный-то, в отличие от нее. Ирина со злости прикусила губу. Да, они погибли в автокатастрофе, но их смерть не случайна. Больше тебе сейчас знать не нужно. Что тебе известно про их работу? Значит, моих родителей убили из-за их работы? Да, ни хрена себе, коротко ответила она. Кобаяши Корпорейшн, и это был не вопрос. Так что ты знаешь? Ничего я не знаю. Нашли кого допрашивать. Я простой школьник, да и к тому же сирота. Ты уже наверняка понял, что простым школьником бы не заинтересовалась Кобаяши Корпорейшн. Но почему я? Ирина не ответила. За окнами автомобиля медленно полз ночной Токио. Я не знал, куда мы едем, и мне было все равно. Вряд ли меня везут убивать. Ну, кто знает, на что эти КГБисты способны. А представление в баре она разыграла, скорее всего, просто ради проверки. На удивление, я был в состоянии трезво рассуждать и спокойно анализировать ситуацию. И это нам и хотелось выяснить. Звонки мне домой — это все корпорация? Нет, звонили мы, чтобы предупредить тебя. Но ты не счел нужным внять предостережением. И что мне теперь делать? Ты точно ничего не знаешь? Подумай, может быть, отец тебе что-то рассказывал, а ты просто забыл? Или он тебе оставил какие-нибудь вещи, бумаги, документы? Нет. Я действительно не мог ничего такого вспомнить. У нас была совершенно обычная семья. Ты считаешь, что советские инженеры, бежавшие из Союза и работавшие на корпорацию, на крупнейшую в Японии транснациональную корпорацию, это обычно? Усмехнулась Ирина. Помимо этого у нас все было нормально. Или ты просто не помнишь? Если даже... Я не мог вот так запросто поверить, что мои родители были связаны с чем-то, за что их могли убить. Если даже то, что вы говорите, правда, я об этом ничего не знаю и не знал. Верится с трудом. Верьте во что хотите. Я как-то машинально перешел на «вы», однако все это точно как-то связано со мной. С моей семьей. Отец Кагаме и Кобаяши Корпорейшн. Уже достаточно того, что они считают, что связано. Николай.
вздохнула Ирина. Неужели ты совсем забыл про долг перед Родиной? А когда он успел этой Родине задолжать, если он там не жил ни хрена никогда? А я у нее ничего не занимал, вот это правильный ответ. Она сверкнула глазами, но сдержалась и продолжила. То есть ты считаешь, что здесь лучше? В стране, которая сгубила твоих родителей? Так что, она в армию его забирает или что? Я не понимаю. Почему я вообще должен верить вам? Лучше? Не знаю. Но еще недавно я жил спокойно, пока вы меня во все это не впутали. Мы тебя ни во что не втягивали. Или там втягивали было написано. Мы, наоборот, пытаемся тебя защитить. Подождите, там как было написано? А, втянули, да, это я неправильно прочитал. Это ожидаемо было. Отличная защита. И в чем же она выражается? Ирина вздохнула. Чтобы что-то получить, надо сначала дать что-то взамен. Но у меня ничего нет. Прекрати надо мной издеваться, неожиданно закричала она. Ты все знаешь. Просто расскажи, что нужно японцам, и мы сможем вернуть тебя домой. Или ты думаешь, что у тебя получится меня обмануть? А с чего вы вообще взяли, что им от меня что-то нужно, если звонили вы? Это в данный момент тебя не касается. Тогда чего вы ждете от меня? Ирина моментально успокоилась и некоторое время изучала меня немигающим взглядом. Хорошо. Тогда мы сами во всем разберемся. А ты сиди и не высовывайся. Не лезь ни во что. И все? Вот так просто? А ты хочешь, чтобы было сложно? У меня еще остались вопросы, ответы на которые ты не получишь, если хочешь жить. Если ты говоришь правду, то чем меньше ты знаешь, тем лучше. Полезны обладающие информацией ресурсы. Простые школьники никому не нужны. Однако будь готов, что за тобой какое-то время будут следить. Вы и мы в том числе. Или ты хочешь, чтобы с тобой тоже произошел несчастный случай? Я испытывал крайнюю неприязнь к этой женщине. Не могу поверить, что еще каких-то 5 минут назад рассчитывал на легкий секс со случайной знакомкой. Она не знакомка была. То, что ты знаешь ее имя, что она из Франции, это не значит, что вы знакомы. Впрочем, в какой-то степени я добился желаемого, только вот имеют сейчас меня. Это тоже мне понравилась шутка. И еще, веди себя как обычно, никто не должен знать, что ты говорил со мной. А выдать тебя может что угодно. Ходи в школу, встречайся с девками, бухай на худой конец. Машина плавно остановилась. «Приехали, выходи». За окном в ночи проступали очертания моего дома. «Надеюсь, Химицу не увидит, что меня привезли вот так», — успел подумать я. «И учти, 2 раза мы не повторяем. Так что в твоих же интересах запомнить все, что я тебе сказала». Многоточие. Черный представительский седан с тонированными стеклами почти бесшумно скрылся за поворотом. Я стоял у входа в свой двор и бездумно смотрел ему вслед. И тут меня затрясло, буквально заколотило от страха. Как вообще я мог все это время сохранять видимое спокойствие и способность нормально мыслить? Это был адреналин, возможно. Я не разбираюсь, но возможно. Ноги сами понесли меня к дому. Закрыть дверь. Наверное, закрыл. И дверь в сад. И еще одну. Окна. Сколько же у меня дома окон? Вот бы сейчас пистолет. Да тебе не надо, ты неуравновешенный. Я лежал в кровати и пересохшими глазами таращился в темноту. Конечно, было очевидно, что чекисты не вернутся. Хотя бы сегодня. А что насчет японцев? Если они следили за мной, то могли видеть, как я садился в ту машину. Оставалось надеяться, что советские разведчики знают свое дело. Ну, она же сказала, что за ним будут следить. Я думаю, что они будут следить не только для того, чтобы что-то узнать, а если еще и эти японцы где-то появятся, они такие «хоть!» и все. Эх, Кагаме, во что же ты меня втянул? Вот он, что ты, вот ты говоришь, а тебе, говорит, пистолет. Пистолет, говорит, ему дайте. Ты вообще нестабильный. Ты днем говорил, что это ты ее втянул. Теперь она тебя втянула. Ничего не понимаю. Что-то я не помню. По-моему, прошлый был 13-14. Опа. Это еще что такое?
Как пахнут чернила покетбука? Я не знаю. Ко мне вопрос. Как свежевыкрашенные стены больницы, административного учреждения, чего-то утилитарного, они пахнут, как бешеный ритм большого города. Джойс, Стейнбек, Достоевский или Кобо Абе не умещаются на маленьких, желтеющих, уже через пару месяцев страницах карманных книжек. Их мысли и широкий, нетерпящий рамок слог чахнут и задыхаются в нервно набранных некрасивым шрифтом строках. Мне куда больше нравились солидные массивные книги в твердой обложке. Это то, что сейчас должно нас беспокоить. Подождите. Которые ты держишь в руках, и от одного их веса уже становится понятно, что в них сокрыта бесконечная мудрость. Однако японцы любили все простое и быстрое, и с охотой эксплуатировали удобства. Экспортировали удобства в остальные страны свободного мира. Что бы сказал Толстой, увидев пересказ «Войны и мир» в виде манги? Блин, я думаю, он бы заценил. Вообще, Толстой панк. Почему-то я так думаю. Это не факт. Это не какой-то исторический факт. Конечно, подобное в какой-то степени высокомерное отношение никак не соответствовало моей ситуации. Легко убиваться интеллектуальным снобизмом, когда самое опасное в твоей жизни спор по поводу творчества Джека Керуака. Блин, стыдно, я половину этих вообще людей не знаю. Мне же угрожали совершенно реальные, а главное совершенно живые люди. Кобаяши Корпорейшн, а теперь еще и КГБ. Наверное, где-то в глубине души я хотела восстановить связь с Родиной, но совершенно точно и в страшном сне не мог представить, что Родина не только меня не забыла, но и пристально наблюдала за моей жизнью последние 10 лет. Кто открыл дверь? Однако образ женщины, размахивающей мечом, подернулся мутной дымкой, а вскоре и вовсе развеялся вместе со сном, из которого меня вырвал звонок в дверь. Я тут же вскочил с кровати и бесцельно осмотрел свою комнату, как если бы оказался здесь впервые. Все было на месте, но все казалось чужим, каким-то искусственным, словно репродукция, как будто преступление и наказание, втиснутые в тщедушное тельце покетбука. Через минуту, когда я уже было решил, что мне это приснилось, звонок раздался вновь. «Думай, думай!» Постарался я поскорее раскочегарить еще не проснувшийся толком мозг. Чекисты дверными звонками не пользуются. Да почему? Мне кажется, они всем пользуются, имеют право. Эта мысль меня немного успокоила, и я на негнущихся ногах поплелся открывать. «Кто там?» Мой голос дрожал, этого нельзя было не заметить. «Кто там?» Повторил я, не дождавшись ответа. «Нико-кун! Господи, ты меня напугала!» Я распахнул дверь, а за ней стояла Химицу, испуганная, кажется, не меньше моего. «Чего звонишь?» «Так ведь ты закрылся!» «Закрылся?» Я сначала не понял, о чем она. Ведь у Химицу есть ключи. Потом взглянул на засов, который вчера сам задвинул до упора. «Сколько времени? Пора собираться в школу. Нико-кун, с тобой все в порядке?» «Да». Постарался я улыбнуться, но вышло паршиво. Просто не привык просыпаться от звонка в дверь. Химицу осторожно зашла за мной на кухню и огляделась с таким видом, как будто без приглашения вторглась в чужой дом. «Ну что?» – не выдержал я. «Думаешь, я тут кого-то прячу?» «Нет, просто... На самом деле я бутлегер и гоню в подвале самогон». «Нико-кун, у тебя нет подвала!» «Ну да, точно!» Многоточие. Вот какой же он говно! Вот каждый раз, когда он разговаривает с Химицу, каждый раз убеждаюсь, какой же он говно! Химицу готовила завтрак, а я сидел за столом и чувствовал, как все сильнее намокают подмышки. Итак, Ирина сказала вести себя как обычно. В другой ситуации не было бы ничего проще. Я уже почти 1,5 года существую в полувегетативном состоянии, не в последнюю очередь с заботами Химицу. Но сейчас, когда я познакомился с Элей и Кагаме, когда меня удостоил аудиенции сам Кобаяши Джун, осталось ли в моей жизни что-то обычное?
Глупо рассчитывать, что, как по мановению волшебной палочки, все вернется на круги своя. А ведь есть еще и Кэтрин. «Нико-кун!» – возмущенно звала меня Химицу. «Что?» Я спрашиваю, тосты с джемом или с маслом? «А что, у нас джем есть? У вас нету!» Надулась она. Но я с собой принесла немного. Даже не заметил, что у нее в руках был пакет или сумка. «Давай тогда с джемом», многоточие. Мне кусок в горло не лез, но я не хотел провоцировать Химицу на дальнейший допрос. «Очень вкусно. Спасибо. Кстати, ты же помнишь, что скоро школьный фестиваль?» Нет, мне было совсем не до фестивалей. Я чувствовал себя одиноким волком, который сторонился людей. Мы ждали этого, мы надеялись, мы верили, и вот оно. Цитаты про волков. Очень даже в стиле Никакуна нашего. Волк, конечно, слабее льва или тигра, но на фестивалях не выступает. Просто безумно можно быть первым. «И что вы готовите?» «Ну, мы думали сделать кафе», — смущенно ответила она. «Кафе? Да, хорошая идея. Тебе пойдет форма горничной». «Почему ты сразу подумала, что я буду официанткой?» Непонятно, от чего возмутилась Химицу и даже положила палочки на тарелку. «Не будешь?» «Может быть, если ты хочешь». «Я вообще-то готовить собиралась». «Господи, если ты хочешь». «Моя ты маленькая птичка, я не могу». Ну ладно тогда. Естественно, этот разговор меня совершенно не интересовал. Ты думаешь, мы удивлены? Ребят, вы удивлены? Я нет. Но вот для Химицу, видно, было важно мое мнение. «Так ты хочешь, чтобы я, в смысле, надела эту форму?» «Если ты сама хочешь». «Никакун!» «Никакун, блин!» Ну что, какой правильный ответ? Не смей даже заходить в наш класс. Кто же мне помешает? Тогда я с кухни не выйду. Ну и ладно, посмотрю на других девчонок. У тебя в классе есть симпатичные. Какая козлина! Переверни эти эти бутеры ему на башку. Вот просто, я не знаю, стол вот этот переверни на него. Козлина какая, блин, я не могу вообще его терпеть. Ой, господи. Ладно, соберемся. Осталось совсем чуть-чуть. Никакун! Многоточие. Блин, многоточие. Мне удалось на какое-то время отвлечься, но на улице меня охватил непонятный страх. Казалось, что за каждым столом прячется то ли агент КГБ, то ли бандит из корпорации. А может, они даже выстроились в очередь, чтобы пустить мне пулю в лоб. А может быть, там и Химицу со сковородкой стоит где-нибудь. Мы пришли в школу не поздно и не рано, как раз вовремя, чтобы встретить одноклассниц Химицу. У нее свои дела, а мое единственное занятие на ближайшее время – вести себя как обычно. То есть, по сути, не делать ничего, просто существовать. Конечно, с виду может показаться, что я бездельничаю, но на клеточном уровне я очень занят. В классе меня, как всегда, радушно поприветствовал Киоски. Ну что, никак выходные. Честно говоря, я бы предпочел провести их по-другому. Что-то случилось? Рассказывай. Представь, что ты поехал с семьей в Онсен. Ага, это баня. Не баня, горячие источники, да. Название горячих источников в Японии, а также зачастую и сопутствующие им инфраструктуры туризма, отелей, постоялых домов, ресторанов, расположенных вблизи источника. Это потому, что я играю в Sims 4. Я знаю. А его захватили террористы. Не знаю, что ты имеешь в виду, но уже хочу услышать все в подробностях. Тут в класс вошла Кагаме и, низко опустив голову, проскользнула к своей парте. Конечно, мне следует с ней поговорить, только вот удастся ли скрыть мой вчерашний разговор с Ириной? Ей с ее импульсивностью эта информация совершенно ни к чему. Но помимо импульсивности, Кагаме также обладала пытливой проницательностью, и от мысли о ее сверлящем меня взгляде уже становилось не по себе. Как, в общем-то, и мне. Мне тоже уже не по себе, и время у нас, в общем-то, уже вышло. Я думаю, на этом можно нам с вами тормознуть маленечко. На следующей недельке мы с вами продолжим, что мы там в итоге поговорим с Кагаме или не поговорим с Кагаме.
интересная была серия. Мне, если честно, понравилось. Вы свое мнение, как всегда, пишите в комментариях. А пока подписывайтесь на канал, ставьте лайки, присоединяйтесь ко мне в других социальных сетях. Все ссылочки, как всегда, в описании. Всех уже люблю. Пока-пока.